Так мне на месте показали вот карту. Непонятно, что это схема. Название на карты нету, Приметка, ничего там. нету и какие-то схематические обозначения. Значит, что здесь у нас есть? Брусчатка, зона колодезу, парковочная фэм, струмок, деревянный асфальтувание. Значит, вот это все должно быть асфальт согласно схеме, вот это вот асфальт видите, я вот смотрю, схема асфальтования а это вот брусчатка вы мне говорили совсем другую вещь, видите? и есть вот какие-то дорожки карта, непонятная схема, не утверждена добрый день, я Полищук Андрей, я местный житель вот здесь начинается какая-то строительная работа мало того, что эти, скажем так, строительные материалы завозят на... Территорию заповедника, который является не въездной зоной для строительной техники, вообще мы остановили там трактор, вызвали милицию, сейчас оформляем юридический момент. Когда я подошел к прорабу здесь, пошел, предоставьте мне какой-то документ. Вот мое мнение, что человек, который управляет здесь стройкой, у него должны быть разрешительные документы. Мне показали просто какую-то с карту, которая ни подписями, ни мокрыми печатями не утверждена. Смотрите, это вот представитель журналистки ВАР. Я вот вызвал, чтобы заснять. Вы можете сказать, представиться, кто вы и Кого вы здесь представляете? Вы вас позвали сюда как старше, но просто я не знаю вашего. Я ваш старший. старший? Или кто он у вас? Я громадин Украины, такие самые, как его. Окей, значит, ну. имя можно, я просто не расслышал и не знаю. Сергей. Ваша. Вот Сергей. В данном случае Сергей, когда я спросил, на основании каких документов здесь проводятся вот эти строительные работы, я не говорю про зону Крынечку, где мы сейчас зайдем, посмотрим, какой там бардак строительный творится. То есть это нарушение Хорошо. законодательства. Мы для этого вызвали как раз милицию, чтобы разобраться. И вот есть а, полиция. Да. Спасибо, что поправляете ее. А, Микола Ковальчук – це глава Гражданской Рады, он смог зупинити цей трактор, потому что я не мог его остановить. А этот гражданин утверждает, что в данном случае эта стройка есть законна, есть соответствующие документы. Если хотите, мы можем поехать в журналистской і и... Дивите, так вы ж при... приглашаете меня... нас? Дивите, я вас не запрошу никуда. Я вам поясню, що у меня документів немає. Документы находятся в міській раді. можете У кого поехать, конкретно? Чтобы... Да, вот меня интересует у вопрос. У людина, как... Она... Имя отчество, ее статус, потому что... Я не знаю, Я не, не знаю. знаю. Чому так а чого ви силаєтесь на чоловіка, якого ви не знаєте? Я вам Я поясню. Людина Шо? каже, є всі документи. Просто ви можете під'їхати зараз і їх подивитися. Це не проблема. Є проєктна документація, є? є рішення державної експертизи. И так далее. Хорошо, у меня Синишко, вопрос. Что а как вы думаете, у прораба, который руководит вот этими расчистительными работами, должна быть какая-то документация, в соответствии с которой он выполняет прямо на месте, чтобы я, как активный гражданин Украины, житель города Ирпень, который переживает за то, чтобы Ирпень сохранил свою зеленость, потому что а, за, застройщики почти все уничтожают, у них должна быть какая-то документация на руках? Вот как вы считаете? Ну, якась технична технично бути, вот, вам... Например, вы как не, представитель застройщика синергии, правильно? Вы с синергии точно. Ну. С синергии точно. Вот человек говорит... мы а... на пойме виделись, когда технику арестовали. Да, вот как ну, бы не первый не раз. Не То есть человек делать, должен найти, какие документы должны быть. И вы говорите, что вы не знаете, какие Я не будивельник. Я не знаю, какие документы треба прорабу для того, чтобы выполнять работу. Попал. Хорошо. Все, спасибо большое. К вам претензий тогда нет. Вам представник местной А Можете показать Я не знаю. Я хочу, честно Вот смотрите, я вот до тех пор, пока не приехала пресса, здесь было два представителя местной власти. Я заснял на свой смартфон. Я их покажу лицо. То есть они не представились, кто они, никакую должность занимают, просто сказали имя отчество которое в принципе сейчас и не помню. И когда у нас приехала телекамера, их, вот можете осмотреть, их здесь нету. А вот есть представители, Дим. Нет, yeah, yeah. я вам просто скажу, <коррот> что, допустим, да, я вам да, вам... это журналистская варта нас. можно Значит, у вас? Нет, я не хочу давать вам интервью, потому что я не уполноважен. Деактивистри... Хорошо, а кому да. можно обратиться? Значит, мы вам пропонуем, бы... приходите в Ирпинске, мы с Кому Вельпин именно конкретно? НВС будет преемство. Я там Дворников Игорь Евгеньевич. Мэр, места. скажем так. Я ему вчера написал заявление Есть заступник а у меня вот вопрос. А, можно вам вопрос задать? Я вот такой технический вопрос. Вот прораб, который руководит здесь... Давайте я здесь. вот так, белья него задавайте. Мне не требуется все работать. Не, ну я же с вами общаюсь. Вы же представитель Значит, местной власти. А вы власти. кто такой? Я местный... Вы или что? Нет, я, я местный... Я обязан давать ответ. Да, потому что вы Нет, работаете на меня. Я, не я вам плачу зарплату. Вы представитель местной Значит, власти. Журналист. Разве же не так? Я не представитель, мне власти. А представьтесь, потому что, Значит, когда вы приехали, мне сказали, что вы здесь да, старше. Понимаете, вот смотрите, дорогие это жители старший. города Ирпень, вот происходит стройка, приезжают какие-то некие старшие, которые про рабы говорят, что это старшие. Когда их просишь предоставить документы, либо дать официальный ответ, никто ничего не говорит. Вы это видели. Ну, старших нету, милицию вызвали. Сейчас будем оформлять протокол. Я предлагаю пройтись, посмотреть, что происходит на самой территории заповедника. Потому что старших нет, никто ничего не знает. А вот у нас знак гидрологический, что это заповедная зона. Вот мы остановили технику. А значит, что у нас здесь? Вот есть а, а, такие боковые блоки для дороги. Вот что вывозил, вывозил. Вот у нас здесь мешок, брусчатка. Вот. И идем смотрим, что у нас, откуда он все-таки живет. Это все делаем. Значит, вот мы находимся непосредственно на территории а, заповедной зоны, которая ну, является фактически невезной. Но я понимаю, это из разных ситуаций. Машины, людей, которые могут приезжать за водой, ну, как бы пусть но строи, устраивать здесь, а, я не знаю, строительную площадку, это противоречие закону. А, конкретно статьи, ну, а, приложим к видео. Вот, пожалуйста, щебенка, вот мелкий отсев, вон то такая же упаковка с брусчаткой, которую вот остановили на траву. Вот, кстати, следы. То есть здесь как бы, ну, какие-то работы. Но вот представители старшие, которые приехали, объяснить, что здесь происходит, у них нет документов, не а, представляются, кого они, а, скажем так, своей должностью, ни строительный документов, ничего нет. Ну вот тут что-то у нас. А, ну тут они вывозят, вот та же самая брусчатка, которую не вывозят. Ну и вот, соответственно, я не знаю, как это называется, элементы для укладки тротуара, от которых, с которых вот они вот... Вот такое вот безобразие у нас вот в Верпине фактически и происходит. То есть начинаешь дергать, а старших, к сожалению, нету. Те, кто приезжают, не проектной документации, не, мне показали проектную документацию, я вот, может быть, показать, да? То есть показали некую схему, которая не утверждена ни одной подписи, ни одной печати. Когда с ними я общался, может я видео записал, я точно не помню. Они, они сами говорили, что документации сейчас нету, но не переживайте, все будет. И, и они говорят, не переживайте, тут створится все блага людей. Какое благо людей, если они не спрашивают у людей этих, что они тут хотят сделать. И второй момент. На основании чего я им должен верить У них нет документа... документов Они уже как бы врут Не как бы, а реально Они не имеют права никаких дел... действий делать И при этом что-то обещают То есть я таким людям не верю Которые действуют незаконно да, Смотрите, вот я подхожу к ребятам Которые непосредственно вот, рассматривают какую-то карту Я вблизи, вот здесь вот в этой области Нет ни подписей, ни печатей Это то, что они мне предоставили Я же обращался в архитектурный отдел Вчера, и соответственно вчера же я и написал заявление, скаргу на имя Карплюка. К сожалению, я не взял, потому что надо было срочно с работы ехать, чтобы остановить этот беспорядок. Она у меня есть, мы, может, прикрепим к видео чуть позже. Чтобы здесь срочно прекратили строительные работы. Потому что нет, опять же, ни планов, никакой документации. И идемте к Миколу Ковальчуку. Это наш эколог. Я думаю, он детальнее уже расскажет о том, что здесь происходит с точки зрения скажем так, науки экологии, насколько это все законно. И, честно говоря, благодаря ему мы, мы смогли остановить этот трактор, потому что у меня никаких оснований, как гражданина Украины, как бы, ну, не существует. Вот. Поэтому сейчас подойдем к Николе и попросим, чтобы он нам а, объяснил, что здесь, и как здесь происходит. А а вот, кстати, вот раньше? Тамара Борисовна, где это у нас старожитель, который, в принципе, может реально рассказать, что здесь вот, э, Бардак происходит. Никто здесь ничего не делал никогда. Со стороны власти если... люди идут по воду здесь, знаете откуда? С Полтавы приезжают. Я беседовала да. лично, с Полтавы да. приезжают, потому что они верят в эту воду. Вам хочется это отнять, вы хотите сделать хорошо, вы хотите привести это в порядок. Слава вам, но вы хотите это похоронить еще раз. И кому-то участки нарезать. Это уже хуже будет. Десять лет тому назад я была в горы с полковник, в милиции, говорила, повесьте здесь знак. Да. На входе да, да. денег больших не стоит. Если грузовым транспортом не следует делать. Дальше я сказала, пока это все не строилось, это безобразие сейчас, постройте здесь площадочку. Повесьте знак, и пусть люди здесь остаются. Вставляются. Да? И, и ходят открыли. сюда да? по водичку ногами. Вот тут, можно... но уже видите, здесь уже ничего не будет. Здесь уже построили, отдали участки. Но есть и там это еще идет участки. под участки. Там участок еще есть, вот возле установки. Там можно сделать очень хорошую парковку. Я хочу, чтобы вы приняли заявление, потому что мне никто не предоставил документации, соответствующим здесь проходит работы. Я вас понял. То, это... что к... крайнечка, это отдельная тема. А здесь, вот с моей стороны, Отойдите я же вам еще раз, я же вам говорю, что вам никто не должен показывать ничего, по сути. Есть представители, должны все ему показывать. А заявление вообще не выбрали. сейчас. То мы, есть я, как гражданин Украины, не имею права потребовать Ну они с собой документы не возят, по сути. Правильно? А почему? Вот прораб он должен показать. Конечно. Прораб кому считаю... должен показывать документы? Ну, вот я, допустим, а откуда я буду знать, это незаконная стройка да, здесь идет или Мы закон... с вами только что общались. Идете в Ки... Верпенскую раду, правильно? От них уже должны представители ехать сюда и разбираться, что это за стройка здесь. Ну, Отлично? вот, пока я разберусь по закону, это 31 день мне дадут ответ. Пока это все дойдет, здесь хочется. уже все будет. Будет. Ну, подождите, такая. Поэтому я хочу они дать заявление. Чтобы с Мы сделали опрос и... у этих строителей. На основании чего они? Потому что вы как говорите. Я не имею права. Я вызвал да, вас. Заявление. Ну, вы да, заявление. заявление. Да, заявление. Да, от вас заявление. Ну, раз так написано. Я вам заявление. Как заявление как заявление том, я. Ну, вот. простите. Застройщики просто делают спальный массив, просто зарабатывают деньги. И мы, как да. люди, им не нужно, если пройтись по застройкам. Я, к сожалению, мне очень жалко, что у нас во власти выдают такие нормы строительные, где негде детям не поиграть возле дома, да, негде отдохнуть. Единственное, где они хотят отдохнуть, это вот заповедную зону, да, превратить в парк. Для того, для чего? Чтобы да. вот те кусочки лесов, которые еще не застроили, построить там дома. И все на социальное население построить туда. Да как, у нас в центре парк есть, его отбили. Сейчас там в парке строится дом, будьте уверены. будут тут парк, будут тут дома, вот увидите. Следующим, при выезде нас, из города нас, Ирпень, нас, где местный мэр Карплюк он хвалился, что типа благодаря его построили вот этот замечательный парк. На самом деле до этого там планировалось построить 33 дома. То есть это известный факт. Все активисты знают об этом. Но при этом местная власть почему-то не говорит, что они планировали там не парк построить, а построить дома. То самое, и здесь, почему я вот так вот волнуюсь, потому что здесь хотят уничтожить эту заповедную зону. То есть по плану, вот ребята, вот мне ребята здесь показывали какой-то план, который давай, не давай утвержден. Поспорим, давай поспорим на... Я сейчас с тобой не разговариваю, я самое. рассказываю Если хоть одно дерево срубим, съедаю шкепку свою, а я свою, например. Но у них все документы в порядке, застройки тут не будет, да? Только дорога. Здесь все будет в соответствии с законом. Только так. То есть выключено так. И в этом месте рада, вся, что положено в Минской раду, все выключено по закону. А вот эти работы сейчас, они погоджены міською радой. Який То есть, сам? вот эти строительные, обустройства. А что а за работы? Ну, ну вы, я же обращаюсь к вам как к местному представителю. Так я говорю, вы знаете, что делать? Я предполагаю, а что, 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 что вы здесь... Вы знаете, да? что закон? Ну, ну, что вы знаете, что это Ну, не вот смотрите, не какая ситуация. Перейти. Я вот местный житель, выхожу, проходит <свистит> какая-то стройка. Я, соответственно, к ребятам подхожу и спрашиваю. Я вас очень прошу, поехали, возьмите, нара, возьмите, проект и поехали. И вот смотрите, зам да, я запрошу всех, а мне покажут проект, для того, чтобы мы в рамках чего мы здесь. Mm -hmm. Я сейчас написал заявление. Какой и... сейчас порядок, порядок действий будет? То есть вы опросите каждого неизвестного, да? составите акт? Mm -hmm. на не потому? каждый. Сейчас опросим старшего, кто тут есть на месте, из тех людей, что люди, представляются старшими, по крайней мере. И на место вызвана еще оперативная группа сюда. Дальше будут разбираться тут Спасибо Не Мы только что приехали, пообщались. Секретарем сказали, что Христюк вышел решать какие-то вопросы с некими оточниками. Поэтому ну, мы сейчас подождем, если не дождемся, то попросим официально встречу, чтобы нам назначили время, и мы придем и спросим, что там действительно происходит, потому что документов до сих пор нам так и никто не предоставил. А вот эти У вас есть возможность с ним как-то связаться, Уточните этот вопрос? Потому что, ну что, просто мы зря не ждали и вы зря не отвлекались на какое-то срочное дело. То, что мы... не вспомнила. Олечка. Илья. Да. Да. Где да. а, а, Сьена, не знаю. Да. Ой, а ну скажи для себя номерок. Зараз. Mm, -hmm. mm, -hmm. mm, -hmm. mm -hmm. А, значит, там была ситуация по поводу корничке. То есть там пошла какая-то строительная работа. Я смотрю, что идет стройка. Прихожу, ребят спрашиваю, а у вас а почему строить какие-то документы есть, разрешения, еще что-то. Оказалось, ничего нету. Приехали некоторые представители из местной не мэрии. А, ну, они представили себе фамилию, а должность какую не назвали, то есть я не знаю, кто они являются. Говорят, они старше. Я говорю, покажите документацию, что это, Запланировано? не запланировал. Более того, я вчера написал заявление на имя мэра о том, чтобы там разобрались и, и остановили незаконную деятельность. Ну, в общем-то, вызвали милицию. Там начался, скажем так, небольшая заварушка. Приехал Христюк. И в беседе он собрал несколько людей. И говорит, все, поехали разбираться, смотреть документацию. И, соответственно, нас пригласили на машину, мы не поместились. И, и мы приехали на такси, хотели бы встретиться и все-таки понять, что там происходит, если документация и прочие вещи. Я думаю, как-то может быть с ним связаться, чтобы или время назначенное беседу. Дмитрий Викторович, я... Сприймання ви назначали людям кажуть зустріч по незаконному будівництву з вами десь пересекалися Керничка, да, по керничці Чекають активісти, я так розумію. Я Місцевий житель. Місцевий житель кажуть, що вони з вами Ні. розмовляли, ви сказали, під'їжав. Тобто, це навіть на камеру заснято, а він говорить, поїхали, я не знаю. Угу. Добре, скажіть, будь ласка, тоді можливо, щоб ви сьогодні з ним зустрілися? Или, быть, время Чи коли їм не значиться, щоб вони прийшли, тому що вони хочуть з вами поговорити? Особисто з вами? Угу. Добре. Добре, все, дякую. разыгрыш, но просто оставить ваши контакты и винс за телефонуе и Вами это Вы видели, что происходило возле кринички. Вы видели, как Дмитрий Викторович пригласил нас, что посмотрели документ. К сожалению, мы в машине не поместились, поэтому пришлось добираться на такси. Мы вот приехали, зашли к секретарю, оказалось. То он очень занят. Ну, возможно, мы его неправильно поняли. Но так или иначе, мое видение следующее, что если бы там строительные работы проводили в соответствии с законодательством, то есть, соответственно, по проектам, то такой бы волокиты с вызовом милиции, с остановкой строительного процесса бы не было. И в крайнем случае нам бы предоставили все эти документы, и вопрос был бы решен. Направили бы какой-то отдел, сказали, вот обратитесь к кому-то старшему. Ну, сейчас вот я оставил номер телефона жду звонка от дмитрия викторовича и будет интересно узнать что действительно там будет что запланировано потому что на сегодня уже должно было быть готовый проект с подписями и печатями а потом уже должна была быть строй все ждем звонка там будем на связи